Ну, первое, что хочу сказать, что согласно указа президента проводится мобилизация четвертая волна мобилизации на территории Донецкой и Луганской области, в отличие от тех трех этапов, которые были раньше. Мобилизация проводится в во всех городах Донецкой области, которые подконтрольны Украине. Мы получили наряды на личный состав, на технику и так дальше в по мере возможности отрабатываю их пока в полном объеме. Поэтому этот вопрос у нас идет и выполняется то, что нам поручено выполнять Генеральным штабом. По первому вопросу вроде все, то, что этот сам, если вопросы будут, отвечу. По поводу самого главного, то, что вас интересует, довидок по пересечению границы, я специально связывался с. Государство службой служби отримало ответ, что Державна прикордонна служба повідомляє, що інформація, яка поширюється за маси інформації щодо перевірки про перевірку прикордонниками громадян України чоловічої статі призовного віку під час перетину державного кордону. довідок з військоматів не відповідає дійсності. Відповідно до чинного законодавства під час перетину державного кордону прияне подібних довідок не передбачено. Документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну, є паспорт громадянина України на виїзд за кордон, проїзний документ дитини, дипломатичний паспорт, службовий паспорт, посвідчення, особи моряка. В ходе проверки документов пить час выезда из Украины также з'ясовывается наявность або відсутність подстав для тимчасового обмеження громадянина у правах на выезду за кордон. И там есть порядок змины, некоторые змены, которые внес Кабинет Министров и так дальше. На сегодняшний день обмежен нема. Это официально то, что я на вчерашний день попросил у государственной пограничной службы дать мне действительно компетентный ответ, чтобы не получилось, что говорят кто-то одно, это сам. Они связались у, пограни... у, пограни... у пограничных войск, есть еще одно подразделение служба государства контр... пограничного контроля, кроме пограничных. Это те, которые осуществляют выезд. С ними созвонились, они дали вот эти самые. Единственное, что вчера, если вы читали, президент внес указ на рассмотрение кабинета министров о том, чтобы как оно правильно звучит, порядок выезда за границу граждан, подлежащих мобилизации. Для рассмотрения Кабинета Министров на это предложение, когда оно будет реализовано, тогда какие-то будут разъяснения. На сегодняшний день никаких доведок незаконного образца военкоматы не выдают. Что касается пересечения административно территориальных единиц внутри... А районной внутри... Районной я еще раз говорю, мы спрашивали вопросы, которые выезжают за межи Украины. За территорию Украины. А а те, Также свободно Также свободно пока до принятия решения тот, который, если будет, тогда уже нам дадут разъяснения, какие конкретно, кто подлежит, кто не подлежит и так дальше по законодательству у нас закон о мобилизации, мобилизации подготовки и мобилизации, там написано о том, что даже в двух словах сразу официально скажу о том, что в военное время выезд призывников и военнообязанных с места проживания без разрешения военного комиссариата забороняется. Это военное время. Так. Вопросы? вопросы? Давайте. Андрей Михайлович, если посмотрите, два вопроса. Угу. Первый, мы все-таки видели э, саму справку, которую э, выдал военкомат, э, угу. э, угу. человек подписал по фамилии Араб ее, угу. о выезде за пределы района. Угу. То есть, значит, справки все-таки выдаются, потому что там стояла мокрая печать. Угу. Э, как вы можете это прокомментировать? Именно там звучало выезд за пределы, «разрешен выезд за пределы района». И второй вопрос: как быть людям, которые временно находятся на оккупированных территориях? То есть они выезжают, допустим, на свободную часть Украины. Должны ли они получают они справку, допустим, переселенца? Подлежат ли они мобилизации в таком случае или не подлежат? Ну справка еще раз говорю, я не знаю как. На основании чего выдал военный комиссар эту довидку. Ну, в принципе, в законодательстве не определена эта э, довидка, потому что пока у нас нет военного стану. Поэтому как там может быть какая-то в индивидуальном порядке в плане том, что есть у нас э, инвалиды или какие-то вопросы, может быть, с этим было связано. Я не готов ответить. Это, за это я пока не, не могу, ни, в этом, этом вопросу не могу ответить. По поводу второго вопроса, те граждане, которые прибывают сюда, с оккупированных территорий, оформляют... Э, документы беженцы или не это самое, они обязаны стать на воинский учет, и на них распространяются все законы Украины, которые выполняются на территории Украины. То бишь, если он приехал сюда, он становится на воинский учет, и так же самое подлежит мобилизации, или это самое, в зависимости от того, какую имеет воинскую специальность и так дальше, и так дальше. То бишь, на него все законы Украины распространяются. Еще коллеги где будут проходить службу, мобилизованные в, на подконтрольную Украину? Клиническую... Значит, все отмобилизованные военные обязанные, которые были отмобилизованы для отмобилизованы, значит, будут проходить службу на, в начале в учебных подразделениях, их там определенно 5 или 6, генеральным штабом, в зависимости от военно-учетной специальности, связисты в одном месте, артиллеристы в другом месте и так дальше. После этого там будет определено, где будут проходить службу, то бишь, комплектуют подразделения будут определяться, где они будут проходить службу. Ну, насколько мне известно, что было, эта тема обсуждалась, сейчас она должна быть принята, о том, что добровольцы из Донецкой области э, планировали их э, так, что они будут оставаться либо в учебных подразделениях, дальше проходить обучение или обучать следующих, либо <coughs> будут в других этих самых рембазах, в тылу и так дальше, чтобы не было на линии соприкосновения тех, которые Соседи, даже так можем говорить, соседи по дому и так дальше. Поэтому этот вопрос рассматривался, как он будет решен, пока не знаю. Но вопрос: это было озвучено официально, поэтому пока то, что могу сказать. А вот мы все прекрасно представляем, понимаем, что большинство, ну, не большинство, некое количество наших жителей, да, mm -hmm. здесь, они, мягко говоря, ну, не патриоты Украины, mm -hmm. если не сказать, патриоты совсем другие обсуждают. Mm -hmm. А это дополнительно, потому что вооруженные силы, грубо говоря, может проникнуть очень большое количество людей, которые там, ну, мягко говоря, не желают. Те, которые будут отмобилизованы, они предварительно еще проходят отбор, их проверяет и служба безопасности, и милиция, она по всем спискам, и этот самый, это одно. Даже мы, когда готовим отправку, даем списки, и за несколько дней они дают по каждому человеку добро. Второе, по поводу того, что вы сказали о том, что мало тех, которые ну, хотят или не хотят быть отмобилизованными, такое количество есть. Значит, в Министерстве обороны создан реестр, я обещали со следующей недели он начнет работать, то есть с начала февраля, там, где будут заноситься все те, которые уклонились от мобилизации. Какие там будут меры приниматься государством, я не готов сказать, но я так думаю, что какие-то меры будут приняты в плане том, что им будет в дальнейшем ограничение там, трудоустройства. Я не знаю, как там отреагируется на их детях или нет, чтобы там писать, что папа был осужден или этот самый за уклонение от мобилизации. Это вопрос не ко мне. Это уже будет законодательная база, и как она будет. Но ну, что этот реестр будет работать со следующей недели, заверили так, что он будет. Пока мы эти документы готовим, если этот самый, мы их передаем, и эти люди будут уже в открытом пространстве их будут видеть все и так дальше, для того чтобы страна знала своих героев. Я говорю, мы очень вдумчиво подходим к мобилизации, в плане того, что мы не всем подряд выдаем повестки или всем, кого захотели, и так дальше. Выбираем только тех людей, которые получили военную учетную специальность при прохождении службы, и та, которая нам э, спущена в наряде для мобилизации. Ну, с, соответственно, с, с резервом. Потому что у нас вот сейчас мы, у, у нас получилось так, что у нас э, ну, долгие годы военкоматы сокращали э, очень сильно, и поэтому некоторый учет был утерян большой. И получается даже вызываемые военнообязанных, приходят, у него нет глаза или нет руки, а мы это даже не знаем. вернее, нет пальцев на руке. Просто мы его не вызывали, он нам не нужен и так дальше. Ему не, нет необходимости было прибывать в военкомат. И поэтому много вопросов возникает. Еще раз хочу сказать, всех заверить в том плане, что вчера был митинг там в Краматорске перед военкоматом. И там ну просто провокационные вопросы. Я понимаю, что это было там средиспрямовано, сделано и так дальше. Я хочу ответить на те вопросы для того, чтобы не было каких-то там э, инсинуаций по этим вопросам. Но еще раз говорю, что ни одного э, мобили... призывать не будут э, мобилизовать. Военнообязанного, который э, признан по здоровью негодным, то бишь, как в простонародье говорят, во, имеет военный билет. Это первое. Второе. Все те, которые имеют э, отсрочки или законность отсрочки, там, где написано в указе президента, там их целый перечень, если вы читали, там, отец, который имеет там, больше трех детей, мать, там, и так дальше, осуществляют опекунство, сейчас, одну секунду, осуществляют опекунство, судимые, народные депутаты, только освобождаются, и весь этот самый. Если хотите, я зачитаю этот весь перечень. Поэтому, еще раз говорю, ни одного из, этих, из этой категории призывать не буду. Дальше. Все, которые мы пригла вызываем на военкомат, вначале проходят медицинскую комиссию ты тщательную, подчеркиваю, потому что у нас и свои требования, чтобы не попали ни больные туберкулезом, ни гепатитом и так дальше, потому что тут в закрытом пространстве это массово распространится, и а будут проблемы большие. Поэтому требования серьезные предъявляются, поэтому еще раз говорю, ни одного больного или негодного в армию призывать не будут. Поэтому для того, чтобы все понимали, и это самое, что никто, в общем, скопом, как говорят, что тут Эшелонами. Каждое утро Краматорский военкомат отправляет и так дальше. Это неправда или рассказывают о том, что двери ночью выбивают, забирают, одевают мешки садят в военкомат, а утром отправляют. Еще раз говорю, это явная неправда. Единственное, что вечером могут раздавать повестки, потому что днем никого нет дома. Вечером могут вручить повестку и все. Какие специальности наиболее востребованы? Наиболее востребованы. Там есть разведчики, водители, механики-водители. Водители БТРов, БМП, связисты, саперы, ремонтники, техники. Добровольцы есть? Есть, но, к сожалению, не так много, как хотелось бы. В первое время было больше. Сейчас немножко. Вы знаете, у нас, наверное, самая большая болезнь у народа это инфантилизм. Вот все думают, что кто-то придет за них и решит все их не вопросы. Я еще рассказываю, что без нас эти вопросы никто не решит. Поэтому, как в десанте говорят, никто, кроме нас, да. Поэтому мы, мы говорим, что если мы не сможем, то никто нам не поможет, не придет другой человек или как э, какие-то люди и все закроют наши проблемы. Этого не будет. Поэтому все будем делать сами. Все, коллеги, да? Нет. Ну, вот. можно штаба то до сих пор в Краматурске располагается. Да. Не, не эвакуировался? Нет, да. не эвакуировался, эвакуироваться не будет. А, еще один, ну, может быть, не совсем тему. Вы пару недель тому назад говорили, что будет создана караульная рота, да, или правильно? Не караульная рота. да. А... охраны, да. Вот а, насколько. Как, она, как продвигается сознание, объясню, почему начальник милиции сказал, что от этого будет зависеть в освобождение работников милиции, для да. Охраны я согласен с вами, значит, дело в том, что много работников милиции сейчас задействовано на охране важных объектов, это ночные мосты, фильтровальные станции и так дальше, для того, чтобы в городе не было ни эпидемии, ни этот самый, действительно, там порядка, ну, большое количество людей, которые задействованы. Этот вопрос э, поднимался на уровне генерального штаба, я подходил к губернатору, мы писали письмо министру обороны для того, что Краматорску это необходимо. Но вопрос, пока Генеральный штаб не решил вопрос о том, чтобы военкомат укомплектовать по мобилизации, решение только принято о том, что укомплектовать только за счет добровольцев. Пока у меня, не только у меня, этот вопрос не решается, потому что, ну, вы понимаете, тот, который заключает контракт, он, у него там ограничена, к примеру, там зарплата, там 3000 и так дальше. На 3000 он не хочет, хотя он будет служить в городе. Пока у меня не... Не так получается, как хотелось бы. Если те, которые отмобилизованы, то они получают среднемесячную зарплату на предприятии и еще получают как военнослужащие. Плюс пакет, который закреплен за военнослужащим, это есть более-менее стимул. А так, пока вот этот вопрос пока не решен, но обещали на следующей неделе, потому что губернатор отправлял письмо, этот вопрос рассмотреть и решить вопрос не только по городу Краматорску, но и по другим городам, для того, чтобы это, это действительно люди нужны, те, которые еще раз говорю, будут задействованы только в пределах города, это и патрулирование, осуществление, это действительно оказание помощи, борьба там с мародерами у нас, и это уже начинает появляться и так дальше. Под шумок, все вы знаете, даже те мариупольские события и так дальше. Это необходимо для того, чтобы оказать помощь э, людям. И тем более, что эти будут э, все отмобилизованы находиться здесь, жить дома и быть этот самый. Я считаю, это плюс. Еще идет, его идет и будет идти еще очень долго вы готовы Продолжение Вы знаете, я вам одно хочу сказать, что те женщины, которые выступали, ну, мне так кажется, там большинство гастролеров, потому что женщина одна проговорила, сказала, что вот у нас в Горловке, и так дальше. Поэтому это один вопрос, но это вопрос не мне. Еще раз говорю, они, в принципе, некоторые вопросы правильно задают, но основная масса это просто, как вам сказать, будоражить, это массово идет по всем городам. Ну, Для того, чтобы сорвать мобилизацию по всей Украине, это работа просто, говоря, на Путина, только и всего. Было много ваших комментариев в сети, в прессе, а? и они как бы не все одинаковые. Вы могли бы какую-то свою позицию по вчерашней реакции здесь э, а что вы имеете в виду? Какую позицию? У меня позицию я там объяснил всем полностью. Вы написали, допустим, что вы вот, считаете, что кроматорчане забыли о том, как бои шли, еще что-то там забыли. Вот, там... Я готов еще раз это подтвердить, просто некоторые, когда вчера выступали, говорили, вот мы ложились под танки для того, чтобы украинская армия не пришла. Вот она пришла из-за вас, у нас на начались проблемы, у нас в в этот самый, воды не было и так дальше. Нет, я просто, я же не сказал все, я сказал просто некоторые, которые вчера стояли, говорили, мы закрывали, этот самый, если вы слышали, мы закрывали проезд для техники, для того, чтобы не заходили сюда фашисты. Я говорю, а когда был апрель, май, июнь месяц, когда отбирали машины, отбирали квартиры и так дальше, полгорода съехало, это было нормально? Ну, и вы слышали, какие реакции, если вы были там? Нет, просто реакция такая, бум, что якобы этот самый, это такого не было. Просто к хорошему быстро привыкают. До этого, когда было плохо, этот самый, говорили, быстрее бы, быстрее бы, как только этот самый, теперь уже начинают. Если кто-то, э, есть желание э, на той стороне быть, или говорят, пожалуйста, у нас дорога открыта. Конечно, нет. У нас большинство патриотов, еще раз говорю, но есть те, которые либо пошли мягко говоря, на сделку совестью, ну, либо помогают гастролеры, те, которые после митинга отходят в сторону и докладывают, сколько человек было и так дальше. То бишь, это просто наработанная схема, которая работает по всем направлениям.